Me and Ian are going to look for chicken eggs. Let's go. I saw a lot of chickens. So we're looking for the eggs in this area because there's a lot of chickens here, right, Yanni? Yeah, there are. I've seen it. We didn't find eggs, No. but we found baby chickens. No. Oh yeah. Can we pick that one up?
запах напалма ранним утром. 8:16. Все в дыму. В той стороне аэропорт. Дорога закрыта. Огонь горит. Выгорела уже вся растительность на горе. И, по-моему, загорелись уже дома. Рядом с нашим резортом, by the way. Мы должны были эвакуироваться в ту сторону, в шелтер. Но только что приехали люди из шелтера, сказали, что огонь передался уже на здание, которое находится прямо рядом с шелтером. Так что оттуда люди уезжают обратно сюда. То есть мы trapped. Там перекрыта дорога, там уже горит огонь, там горы. Короче, мы сейчас сидим на берегу океана, вот, потому что здесь, я считаю, наверное, все-таки самое безопасное место. Не знаю, вы видите или нет, но в воздухе летают огоньки. Пепел.